Привет, мои дорогие! Как обычно, начинаем с линии фронта. Конечно, ЕС пытается добиться этих денег. Зеленский там сегодня кучу заявлений делал по поводу, если вы не дадите денег, то Украина не сможет удержаться там на той линии фронта, да, которая защищает всю Европу. Ну, вы слышали, что говорил Мерц, да, что он там может куда-то там приложиться и так далее. Ну, я уже об этом в предыдущем видео говорил, дорогие мои. Начинаем с фронта. Есть радостная новость, конечно, что Бардевевер еще держит оборону. Это премьер-министр Бельгии. Ну, давайте с фронта, а потом уже все остальное. На южно-слобожанском направлении россияне наступают к юго-западу от Волчанска через Татарский лес. Идут бои за населенный пункт Прилипка, а также в окрестностях Лимана. Боестолкновения также смещаются в сторону Графского населенного пункта, который расположен на берегу Северского Донца. Российские войска захватили часть села Вильчево. ВСУ сохраняет ограниченное присутствие лишь на юго-западных окраинах. Положение сложное. Дорога через Лиман перерезана, снабжение и ротация идут через грунтовки, колеи в лесополосах, которые находятся под ударами БПЛА России. Восточнее подразделения российских войск начали атаковать в сторону Волчанских хуторов, зацепившись за западные окраины населенного пункта. Оттуда силы обороны ранее проводили контратаки, пользуясь селом для накопления резервов. Рубеж Меловое-Отрадное пока остается стабильным. Днепропетровское направление. Украинские войска отошли из Герасимовки. Россияне расширили плацдарм на левом берегу реки Гайчу. Подразделения 110-го МБР ВСУ попытались восстановить утерянные позиции, но безрезультатно, после чего отошли в сторону рубежа Новое поле, Терноватое. Армия России развивает атаки в сторону расположенных севернее Братского и Андреевки. Вероятно, наиболее ожесточенные бои на этом участке завяжутся за крупный опорный населенный пункт между селами, контроль над которым позволяет обезопасить пути снабжения на данном участке. На противоположном фланге российские войска продвигаются в восточной части Гуляйполя и пытаются зайти в центр города. Украинская армия контратакует силами 225-й и 425-х штурмовых полков севернее населенного пункта. ВСУ пытаются вернуть контроль над участком трассы Р-85 до недавней захваченной Варваровки с целью перекрыть один из маршрутов подхода россиян Гуляйполя и зайти во фланг штурмовикам, действующим в его восточной части. Покровское направление. Российские войска атакуют юго-восточную окраину Гришина. Идут бои в районе Запорожского хутора. В Мирнограде ожесточенные бои фиксируются в северной части города. Украинские военные характеризуют ситуацию для ВСУ как очень сложную. Дорогие мои, переходим дальше. Россия впервые запустила «Искандер-М» на дальность около 800 километров, сообщает украинский журналист Роман Бочкала. По его оценкам, это означает начало боевого применения неофициально называемой версии ракеты «Искандер-1000», которая способна поражать цели на расстояние свыше 1000 километров. Скорость и угол пикирования до 90 градусов в терминальной фазе снижает время предупреждения с 15-20 минут до 2-7. Ну, объясню, это просто пойти где-то в туалете подтереть. Но никуда сбежать там нигде не скрыться. Если ты только получил сигнал, перекрестился, вспомнил «Отче наш» пару строк и все. Отметим, что последний раз о применении «Искандера» из Ростовской области ВСУ сообщали утром 14 декабря. Мониторинговые паблики писали, что «Искандеры» на выходных атаковали Одесскую и Николаевские области. Поехали дальше. У нас принудительная эвакуация из Запорожской области сейчас идет. Ну и там представитель, я не знаю, он такой, видно, под наркотиками. Сейчас я вам покажу, и вы уже сами увидите. А потом переведу на русский. На жаль, він збільшується не стільки від руху лінії фронту, а від того, що ворог застосовує все нові і нові засоби, якими може поцілити по нашій інфраструктурі. Наприклад, вже на перший день ми бачимо застосування ворогом молній на оптоволокні, які можуть летіти на 30-35 кілометрів. Бойовий заряд він невеликий, але він точно може завдати шкоду як будівлі, так тим паче будь-якій людині. Тому вже прийнято і буде прийнято рішення про евакуацію примусово дітей з деяких прифронтових громад. Сумарна кількість – це приблизно 1000 дітей буде евакуйовано примусово з сім'ями. З деяких громад
Запорізького та Пологівського районів. Чому ми так робимо? Тому що ми розуміємо, що Хватит на этого наркомана смотреть. Вы видели, да, его лицо, поэтому тут как бы это стопроцентное определение. Запорожская, это то, что он говорит. В Запорожской области расширяют зону принудительной эвакуации в Запорожском и Пологовском районах, сообщает глава ОВА Федоров. Это был, оказывается, глава ОВА, да, который так именно явно хорошо употребляет. Это связано с увеличением дальнобойности российских дронов. Конкретный список населенных пунктов опубликуют позже. Отметим, что россияне продвигаются как на востоке Запорожья, так и к югу от Запорожья. Окей, сейчас я вам хочу показать видео по поводу, чего добились европейские лидеры, дорогие мои. Это, конечно, такое интересное видео, я вам покажу. Это не я, это Дональд Трамп. Лидеры ЕС не смогли сегодня договориться о передаче замороженных активов России Украине. Это пишет Deutsche Welle. Простите, дорогие мои, но это был Дональд Трамп, а не я. Поехали, у нас украинизация Чехии отменяется. На здании МИД больше не будет украинского флага. Сине-желтый флаг был снят по решению нового руководителя ведомства Любомира Метнера, выдвинутого от движения АН. Ну, это хорошо. Главное, чтобы еще и не помогали Украине, как они это делают. Это у них там снарядная какая-то фигня, поэтому... Ситуация в Мирнограде ухудшилась, сообщает Мучное. Закрепиться и расширить серую зону не удается, и это объясняется несколькими факторами, когда подразделение оказывается в окружении без возможного нормального маневра с открытыми флангами. Риск удара в спину становится критическим. На юго-восточном фланге части наших бойцов либо попала в плен, либо, к сожалению, уже погибла. Обстановка там стремительно ухудшилась, сообщает военный. Если смотреть на карту без иллюзий, часы схлопывания, я вам покажу эту карту, да, уже начали тикать, кольцо сжимается, пространство для маневра сокращается. Назвать происходящее организованной обороной сложно, удержание внутри кольца выглядит нелогичным. При такой динамике все движется к захвату, если ситуация радикально не изменится, обстановка тяжелая, нервная и опасная. Это уже не героизм, а борьба за выживание, пишет Мучной. Ранее сообщалось, что за последние дни площадь, контролируемая ВСУ в Мирнограде, значительно сократилась. Я вам покажу непосредственно. Поехали. Барт де Вевер, который держит сейчас оборону, премьер Бельгии, предложил ЕС платить за Украину из своего кармана, а не за счет России. По его словам, поддержка Киева должна финансироваться за счет собственных ресурсов Евросоюза, а не за счет замороженных российских активов, потому что это деньги Путина, не бесплатные, как и любые альтернативные схемы, поскольку это средства, которые в любом случае придется изъять из других направлений. Давайте разберем эту ситуацию по поводу, почему Бельгия не хочет это брать. У Бельгии активов, я вам сегодня читал, где-то в районе 18 миллиардов, которые непосредственно находятся в России. Российских же там находится в районе 150 миллиардов. 147, по-моему, насколько я помню точно, или больше даже. И Бельгия прекрасно понимает, что при изъятии вот этих всех миллиардов, которые есть, Бельгии не останется ничего. То есть они все отдадут Украине. То есть возьмут эти деньги и отдадут. Получается, что она не сможет компенсировать ту дыру, которую забирает Россия себе. Да, там 17, сколько там, миллиардов они забирают себе, или 18 России. И получается, Бельгия отдала деньги, вот этих вот российских активов, из-за которых Россия забирает бельгийские деньги, и все. Бельгия не Россия. Тут даже по размеру, да, активов можно сказать, на сколько раз меньше эти активы. Поэтому, конечно, они же будут бороться, потому что они прекрасно понимают, что они потеряют там в России. И это бизнесы. А дальше пойдет цепная реакция. То есть Китай, там, Саудовская Аравия, другие, все те, кто в Евроклире держали деньги, скажут, давайте нам обратно, мы не в состоянии войны, на нас санкций нет, давайте возвращайте их обратно. А деньги где-то в активах. Ну, сами понимаете, они не просто лежат, потому что их съест инфляция. Они где-то запущены в каких-то активах, кому-то розданы под проценты и так далее. Люди начнут сразу же их изымать, и будет беда, дорогие мои. Поэтому Бельгия все прекрасно понимает. Вот вам Мирноград за 5 секунд, дорогие мои. Смотрим. Вот как кольцо, видите, сужается.
Поехали еще к одной интересной новости. Теперь Орешник из Беларуси сможет долететь до Львова всего лишь за 2 минуты и 24 секунды, пишет Телеграф. До Киева за 1 минуту и 51 секунду, до Ровно за 1 минуту и 40 секунд, до Луцка 1 минута 44 секунды. И самое быстрое время, за которое ракета достигнет Вильнюса, примерно за 1 минуту и 4 секунды. Ха-ха! Он даже не сможет на унитазе подтереться ничем, дорогие мои. Хорошо, я сейчас вам прочитаю еще одну интересную новость. Тоже она вам понравится. В Одессе произошел инцидент с участием сотрудников ТЦК. По информации правоохранителей, 3 военнослужащих в помещении РТЦК и СП начали агрессивно вести себя по отношению к полицейскому, внимание, который доставил мужчину в центр. То есть он где-то кого-то поймал, привез туда, и там началось месилово. Отмечается, что один из них находился в состоянии алкогольного опьянения. Военные ругались и после замечания со стороны полицейского устроили драку. Дорогие мои, я просто скажу, насколько тому мужчине, которого привел этот полицейский, было в душе радостно, когда он смотрел, когда эти двое, там, ну не двое, а 4 людоловов друг друга месили, понимаете? Ну, на них там уже завели уголовное дело, ну да ладно. Сейчас хочу вам показать такой, знаете, именно на релакс дня Эммануэля Макрона, да, которого изнасиловали микрофонами. Смотрим. Et à lui permettre, excusez-moi, c'est très... Je propose peut-être, s'il y a quelqu'un qui peut mettre des micros avec des caméras, viennent parce que là j'ai des micros qui bougent en permanence. On peut juste avoir quelque chose qui fonctionne. Ouais. Non, je peux pas regarder toutes les caméras à la fois. J'y arrive pas. Donc vous me dites, il y a une caméra, il y a des micros qui bougent plus, et après je peux... Donc quelle est la caméra de poule? Donc je regarde une caméra, et les micros, vous les bougez plus. D'accord? Parce que sinon c'est pas possible. Merci beaucoup. Ну, мы хорошо пошутили над ним у себя в телеграм-канале, дорогие мои. Поехали дальше. США предложили компромисс, как они считают, что станция каким-то образом, это про Запорожскую атомную электростанцию, говорит Зеленский, образом должна существовать, работать и в каких-то пропорциях делиться на 3. Я им сказал, долго дискутировал, Зеленский еще дискутировать может на эту тему, что считаю это несправедливым. Ну, я хотел бы ответить Зеленскому по поводу справедливости, ему нужно позвонить Джонсону. Вот Джонсон как раз направил всю Украину туда, вот в справедливое русло. Ну, даже до сих пор Зеленский начинает просто всяческими манипуляциями выкуривать, там, заставлять ту же Урсулу. Да я не думаю, что Урсула сама все это делает. Вытащить эти деньги. Но это ж просто повернется в другую сторону. Сегодня Дональд Трамп также делал заявление, что чем больше Зеленский тянет, тем больше Россия захватывает земли. А чем больше она захватывает земель, тем другие условия более жестче она ставит. И все, что мы видим сейчас со стороны Одессы, то, что происходит в Одесской области, да, там у нас отрезается большой кусок ВСУ, огромный кусок ВСУ. Сегодня бьют по подстанциям дальше. Вот уже на поселке Котовского на время записи прилетело туда и в Кочегарку, да, и по подстанции там все полыхает, горит. Поселок без света уже сидит. Это к чему-то готовится. Ну, к чему-то грандиозному такому. То есть отрежут там с той стороны, и как-то, вот как говорят, уже что-то может произойти. Не буду говорить, может, чтобы никого не напугать, дорогие, как говорится. Но скажу, что нацики уже не смогут завозить туда ни дроны, ничего. Хотя, говорят, они сегодня там, на какие-то остатки они уже позапускали. Также хочу сказать, что по Маякскому мосту это уже был не первый прилет, уже, по-моему, 2 или 3, и его будут действительно добивать. Кипер сказал, что там движение остановлено со всех сторон. Вот, они будут пытаться максимально быстро его залатать, но, как мы видели, от удара, да, там уже и ту часть вот, там, скелета железобетонного уже разрывает. То есть еще там, ну, насколько я знаю, в Затокский мост 40 прилетов. 40, дорогие мои. И также, понимаете, по Затокскому мосту как раз били и вот этим Искандером новым, тысячником, который быстро долетает там, за 2 минуты, да, там, грубо говоря. Они даже не могут определить, где его бить. И я думаю, что по Маякскому мосту я бы вот вообще не ездил сейчас.
Серьезно. Я смотрел кадры, как снимали со стороны именно Паланки. То есть мы видели со стороны Одессы, да, когда снимали, ну, я имею в виду Днестра. А я видел кадры как со стороны именно Паланки. И там людей на разворот и обратно. И сейчас, чтобы вы понимали, из Белгород-Днестровска, чтобы попасть в Одессу, надо проехать из Молдавии либо в Румынию, либо в Черновцы, и из Черновцов ехать через всю Украину. Хотя раньше это занимало, 1,5 часа. Ну, по там, сложности качества дороги. То есть там плохая дорога. То есть 90 километров где-то в Испании занимает час. Вот. Это если ты не летаешь. Ну, может, чуть меньше. Вот. Если летаешь, то, конечно, минут за 40. Ну, я не летаю. Я такой, как дед езжу. Нет, не быстро, не спешу никуда. Потому что, что там, 1-2 минуты, вся жизнь впереди. Чем 1-2 минуты рисковать за этим. Поэтому вместо часа уже уйдет на 2 суток. Ну, вместо 1,5 часа. Да, бог с ним, даже 3 часа. Там по новой, то, что из Белгорода надо было ехать туда на Казацкий, ну, вы поняли, да, там, и через верх, через ту же Паланку, проходить там все эти осмотры, досмотры, и потом уже ехать в саму Одессу. И занимало там тоже 3 часа. То есть сейчас это уже 2 дня будет занимать у обычных людей. И хочу сказать, что вот та часть там Белгород, та часть Бессарабии, дорогие мои, которая, это, знаете, как говорится, турецкая часть Бессарабии, потому что вот та, которая ближе сюда, это греческая часть Бессарабии. Вот. А вот турецкая часть Бессарабии будет, наверное, питаться молдавскими продуктами, либо логистику там сквозную сделают из Украины, оттуда из Черновцов, либо румынские продукты они будут кушать. Молдавские очень дорогие, а румынские будут дешевле, дорогие мои. Конечно, тем, кто там, а я читал сегодня в комментариях у себя в Телеграме, что, не повезло. Ну, понятно, что там на рыбалочку хотел съездить, уже поедешь в другое место, туда лучше не ехать, еще раз говорю, в сторону Маяк лучше не ехать. Даже не пытать счастья, потому что можешь попасть, вот как вот эта женщина несчастная, к сожалению. Там дети остались без матери, можно так сказать. Поэтому лучше не рисковать, туда лучше не кататься, его добьют. И мне кажется, что его Искандерами добьют, его добьют. Да завершат это все действие, дорогие мои. Подписываемся обязательно, кто не подписан. И, как обычно, я вас всех, дорогие мои, обнял.